Сразу все исчезло. А почему? Потому что не хотят ехать. Почему? Так, наша семейка вся в сборе. Всем привет. И сегодня у нас наконец-то поездка на наш участок. Вот мы собрались. Все собрали. Сегодня Вова будет там косить немножко, чтобы сделали разметку под фундамент. И мы попалим костер, сою нашу пожарим. Вот, и проведем хорошо время. Вот. А сколько время сейчас? 4 или полчетвертого? Так у тебя аж на телефоне время. Я не вижу, у меня нет сейчас времени. В общем, у нас полчетвертого, и мы ждем такси. Пытаемся его еще вызвать, потому что мало кто туда ездит. В общем, мы все ждем, вызвали такси. Смотрите, какой котик за нами наблюдает. Какой хорошенький. Провожает нас. Там котик сидит. Все, такси к нам едет. Котик. Ура! Я была в деревне у бабушки. Альчомочка, что? Ты будешь садиться? Я люблю загород, там где глубина и некрасиво. Ну, конечно, я понимаю. Машинка в стенке, машина в стене, видите? Это для чего, интересно, придумали? Все, мы уже, наша деревушка началась. Сейчас интересно, куда мы повернем? Я уже не помню. Там, что ли? А вон машина. Как они ее туда заперли? Да, обыкновенно с помощью крана. Это же просто, Арина, что ты? 21 век, ты чего? Точно не на себе. Все, мы у себя в деревушке. В будущем. Нашей. Тракторочек стоит. Ну, Тёмочка, остановись. Посмотри. Наверное, да. Да, кстати, да, поворот будет налево. Да, все правильно я сняла. Вот мы уже, это с другой стороны, мы уже подъезжаем. По-моему, он где-то рядом. Вот он. Да, это красиво сделали без огорода и все. Там елочка. Чисто для... И вот еще красиво, да, аккуратненько. Тёмочка, все, мы приехали. Все, смотри, останавливаемся, мы приехали. Все, вот, это наше. Это наше. У нас тюльпанчики. Здесь можно нарвать букет училки, если я пойду на линейку. Но я туда не пойду. Ты знаешь, про что думать? Школа закончилась. У меня я с собой вообще не брала. Еще не брала. Тёмочка. Артурчик, вылазь. Все, мы приехали. Ура! Мы приехали. Сейчас будем располагаться. Ты нормально закрыла? Ну, вроде нормально. Ну все, сейчас будем осваиваться. Вова сейчас рассчитается и все. Вот какая у нас трава. Куча груда камней. Трава, да, заросла, надо косить. Все, открываем нашу калитку. Да, нормально все, протопчем сейчас себе тропинки. Это наша все, земля. Мы что хотим, тут и делаем. Так, взяли, да, люльку с собой. Мало ли Тёмка заснет, чтобы удобно было. Ай, подожди. Ой, кто там? Ой, я нашла. У нас сирень очень вкусно пахнет. У нас уже, тоже такая сирень возле школы. Я помню, мы девочки во время школы на перемене сбегали на улицу, оторвали сирень. Вкусно пахнет. Они да. выбежали со школы, потому что она еще за школой. Иди к Вове. А где? Вот за этим, не знаю, как это называется. Иди туда, поставь к забору. Ну вот. У нас же тоже так будет красиво. Конечно, мы все сделаем так, как нам нравится.
А еще там должна быть вот эта вот штука, которая... Где Артур, там? Либо переплетенная, либо прозрачная внутри с подушками и с пледом, которая стоит на такой ножке и качается. Вполне возможно. Как яйцо, половина яйца. Нам для начала надо дом построить и Я тебе говорю переехать. про половину Аккуратно. Все. Нас соседи пригласили поиграться, пока Вова там косить будет. Смотрите, здесь батут. Небольшая площадочка есть. Вот это классно. И горка. Машинки, качельки. Главное, батут. Сейчас я тоже с ним пойду. В общем, шикарно. Ну все, будем развлекаться. Все, малыши в любимой песочнице любят с песком играть. Арина там кайфует, прыгает на батуте. Классно. Это прекрасно. Свой дом, это просто класс. Вот, песочек. Велосипед. Все, Вова там будет косить немножко нам до костра. Мы тут побалдеем. Да, это что? Артур. Вот и Артур осмелился, да? На батуте. Арина тут прыгает уже на час мы здесь. Ты сильно не прыгай, смотри, он боится, Арина. Пусть он сам походит, осмелится, ладно? В общем, могу сказать одно, что нам здесь очень классно. На природе. Я все детство была на природе у бабушки, и это незабываемо. Это просто супер. Не сравнится с тем, ну, в общем, дом не сравнится с квартирой, но это чисто мое мнение. Смотри, Артур. Потому что я знаю, каждому нравится свое. Кому-то квартира, кому-то дом, там своя земля. Всем разные. Смотрите, в конце участка аисты. Они так прикольно общаются. Стрекочут. Ну, в общем, все. Вова тут покосил немножко. Мы будем сейчас костер делать. И нашу сою жарить. Я уже, кстати, проголодалась. Мы там на батутах они напрыгались. Ну да. Так удобнее. Вот так вот. Начинаем, да? А тебе работы еще много? Ну, хватает. Да. Ясно. Ух ты, какой дым пошел, да? Ты отходи от дыма, просто ветер, видишь, несет. Ну, в общем, вот так вот. Прикольно. Ой, комар. На лбу сидит, пьет кровопийца кровь. Ну да, это природа. Дай. Там слишком приблизили, потому что я делала прикольно и приближала лицо, попу Артура, лицо Артура. Понятно. Твое лицо, его лицо. Все, у меня получилось. Наверное, только с одной стороны. Нам уже с другой. Да, подпалим. Вау, да. Костер. Костер. Артурчика первый раз. Первый костер твой. Да? У Арины второй. У меня нет, у меня больше. Я в детстве мы тоже полили. Не надо. Семке вообще понравилось это место. У него персональное кресло. Хорошо, что взяли. Бросай веточки, сейчас костер потухнет. Так и не поедим сегодня. Стараемся. Чуть распалили его. Ты чего капризничаешь? Вставай, поднимайся. Это пусть здесь лежит, не трогай. Хорошо? Тёмка что-то капризничает. Твой, но это ж меньше, чем у тебя. Учись, Арина, учись. Будем палить почаще. Ну я ж тебя попросил дать палочки. Арина Вова просила палочки бросать, костер подержится. Она божью коровку пошла рассматривать. Вот так. Маленькие ломай. Видишь, отломал. Вот, все хорошо. Все, Тёмочка, иду. Желаем всем приятного аппетита. Вот это наш перекусик. Давай, Арина себе бутерброд взяла. Я, кстати, соус взяла. Не будешь? Нет. Мой соус. Все кушают. Соль, где соль? Все кушают огурцы. Вот соли взяла. А это моя тарелка. Держи. Подожди. Соль и все. И мы будем кушать. Целый огород. Да. Можно
Есть одни одуванчики. Тёмка огурец Делать ест. варенье Артур на помидорку ел. Ну, в общем, вот так вот. Прикольно, здорово. Наш костер поснимаем. Вот так вот Вова придумал. Вот такие вот у нас. У нас ни шампуров нет, мы ничего не покупаем. Потому что у нас всего лишь второй костер за 5 лет. Представляете? Но я думаю, сейчас будет побольше. Поэтому вот так вполне даже. Почему нет? Все, заливаем. Пониже лей, пониже. Заливаем костер. И уезжаем. Уже мы все собрали. Уже времени сколько? Не знаю, 8, наверное. Уже больше. Больше. Вот это да. Сколько? 29. Вот это да! Вот это мы. Что, попало? Отойдите от дыма. Мне в рот попало. Давай, я дальше. Все, хватит. Попробовала? Хватит. Знакомство с природой, Арина. Артур, не подходи близко. Ну, вот так вот. Поедем сейчас. Только такси надо вызвать. Все, Артурчик. Сколько будет ехать, интересно. Мы дома. Тёмочка у нас заснул уже в машине на полпути. А ехать там... Сколько мы вообще ехали? Минут 10? 5 минут. Да больше, чем 5. 5 минут, ты что? Ну ладно, несколько минут. Вон Тёмочка дрыхнет. Все устали. Артур устал, даже Арина он лежит. Представляете? Дети как вымотались. Но, если честно, я не устала. Вова еще устал, потому что он косил. Я себя пока нормально чувствую. Сейчас мне еще вот это все разобрать. Гора вещей лежит, и все. Можно горяченького чая, кстати, очень хочется попить.